Вот, Анюха, если заняться нечем, на, поработай. Нет, Поснимай этих штучки. не буду. Работай. Привет. Пишешь? Ну все, остался я только чик-чик. А здесь хомутиком закреплю дополнительно. Все. Чик. Ну, пыль есть. Да, и что-то есть. Давай теперь это открываем. Сейчас как там дохренища. Забитый, блин. Это будет смешно. Не, ну, Сухо? Что и требовалось доказать. Объемный этот сам рассчитан. Эти съемные, и их можно вытаскивать. Ну и скрутить можно, в принципе.
есть этот, видишь, я посвежее поставил сюда. Другую конструкцию. Угу. О, блядь, сверху.